Всем привет! На улице 14 января. Идет дождь. Не снег, не мороз, а просто дождь. Третий день уже тут оттепель. И будет продолжаться еще до четверга. Что со льдом будет после этого, будем посмотреть после четверга, то есть на следующие выходные. Надеюсь, что не сойдет. И рыбалку продолжим. Завтра воскресенье, но завтра погода будет совсем нелетная. 10 метров в секунду ветер вместе с осадками. Так что завтра я пас. Устроим парково-хозяйственный день дома. Тоже надо иногда. Вот, а так рыбу нашел. Была плотва весенняя, крупная. Вот, но был окунь, был хороший окунь. Так что смотрите продолжение, я подборку для вас постараюсь сделать самую интересную. Ну и не забывайте про лайки и про подписки. Вам может быть и все равно, а мне каждый лайк и каждая новая подписка приносит чертовски много удовольствия. Пишите комментарии, буду отвечать по возможности. Ну, всем пока, приятного просмотра. Блин, как-то, господи. Блин, ну плотва. Ощущение, да, убирается, блин. Друзья, привет. 14 января, 23 год. Первая лунка. Вроде бы рыба есть там. Больших не было. 3 хороших пушка уже пришло. И плотва. Смотрим сейчас. Тут есть небольшой, но съедобный. Кушишка. Да, приобрел холод, как вы видите. Посмотрим, принесет ли это больше трофеев или нет. Давно хотел. На этот Новый год получилось сделать себе такой подарок. Ну, по крайней мере, я вот вижу сейчас, что там рыба есть. Вот тут на пол воды там висит. Двигается к мормышке. Долго сомневался, брать ли, зачем мне этот телевизор на рыбалке. Рыбки были, но настоящего. Что-то тащит. Ой, кунишка. Кунишка. Ну кто ты там? Это мелочь. Плотва. Птицам тоже надо кушать. Угу. Что-то поинтереснее вроде бы. Не знаю. Да, съедобная кушушка. Мелочь. Была поклевка. Кто-то пытается. Непонятно. Вполне возможно плотва. Оба-на. Подсек. Ну, Да, такие есть. Плотва. на пол воды. Наверное, плотвина.
А вот показывает, рыбы там много. Но вполне возможно, все плотва. Кто-то висит. Наверное, плотвина. Да. По размерам очень даже хорошие. Ладно, еще плотвину одну. Будем передвигаться. Цель у нас все-таки окунь. Плотва рыба вкусная, хорошая, я не спорю. Но чтобы из нее сделать те же самые котлеты, нам столько усилий надо. На мой взгляд. А нет. Подождем. Окуниха пришел. Клюнул как плотва. Или окуниха. Твиха. Тоже рыба. Окуниха. По крайней мере, рыбалка интересная. Рыба клюет. Перемешку. Довольно-таки хорошо клюет. Как сказал бы один из каналов, на который я подписан. Клевая рыбалка. И плотва. Плотва. Что-то поинтереснее вроде бы. Ощущение. Да, убирается, блин, неплохо. Лошадь. Плотва лошадь. Плотву сложно конем назвать. Плотва будет лошадью. Крупная. Такого размера окунь пошел бы уже очень хорошо на филе. Вчера решил обновить все перчатки зимние в магазине. Нашел, купил. Домой пришел. Ну все, возьму завтра. Они обе на левую руку. Как так? В магазине вообще в голову не пришло посмотреть. Я тоже думаю, они еще сцеплены были вместе. В общем, ну, пока плюсовая температура вроде не особо нужна. Но ветерок дает о себе знать. Йо, неплохо, неплохо, неплохо. Блин, ну плотва, но большая. Так. Опять, как всегда, еще одна плотва и сдвигаемся. И сейчас придет окунь. Мелковато. Да, пойдемте, друзья, чуть-чуть подальше. Делаем перерыв. Ай-яй-яй, что-то клюнуло. Хорошее. Блин. По-моему, большущий косяк плотвы зашел.
плотва что-то крупная. Опирается. Может и окунь. Окунюха. Красавец. Мелочь. Окунишечка пойдет на ушицу. Опять есть поклевка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опять плотва. Эй, где окунь? Ну что вам сказать, ребята, такую плотву приятно очень тащить. Слов нет. Вот. Есть поклевка. Опять что-то. Очень хорошо упирается. Аж, блин, как так-то? Господи. Ну, посмотрите, а. Уж лошадь. Плотва, лошадь. Окунь, конь. Остальных не знаю, еще не придумал. Кто-то позарился. Не крупный, правда. Ну нет, съедобная окунишка. Я думал, плотва. Опять камера была выключена, поклевка. Окунишка. Ну, это окунишка, наверное, уже. Небольшой, но съедобный. Вот, согрелся. Стучал мормышкой по дну. Дна и самого. Я не согрелся. Я его забагрил. Хламона. Небольшой. Ну, окунек. На ушицу. Плотва с полводы. Еще погода совсем испоганилась. Окунька-то свалил. Дождь. Ветер. И окунь убежал. Ветер поднялся. Капец, погода какая хорошая. Очень легкие мормышки уходят. Отвратительно. Но более крупную рыбу вообще не хотела ничего делать. Там кто-то сидит. Селедка, блин. Что из заглотила. Плотвиндель. Погода шепчет. Иди в баню. А нет, мы упертые. Подсек. Ой, блин, какая плотвина опять. Да, друзья, это 13 января. Грибной дождь. Все как положено. Это походу будем сворачиваться.